А перед началом этого видео предлагаю вам подписаться на этих двух человечков. Одна подписка равно 1 рубль, давайте накопим мне на доширак. Для начала мы подгоняем звуки выстрелов, перезарядки, доставания ножа, как показано на видео. Видео ускорено в 2 раза, так что можете его замедлить в ютубе, равно на 2 смотрите смотреть в нормальной скорости. Черный стал, сипом сканков, мертвых найков, белой майке, черный стал, сипом сканков. Мой зи в снегу, он сплюнет их в могилах. Твари имей в виду, я в камуфляжном стиле. Когда мы уже добавили звуки, издаваемые оружиями, то приступаем к звуковым эффектам. Добавляем их перед первым киллом, при быстром перемещении, изредка перед киллами и в конце, когда заканчивается эдит. Раз, два, три.